Поехали. Сложно либо неполнительно говорить. Хочу сказать, что на сцену я не поднималась 12 лет. На это были свои причины. Возможно, мне нужно было подрасти. Но я благодарна тем людям, которые в тот момент верили в меня и вселяли надежду. Это очень важно. Ну, сейчас я здесь. И в знак благодарности хотела бы прочесть стих, который, в общем-то, поскольку книга у меня называется «Контрасты», в ней все построено на контрастах, хочу провести параллель между тем обществом, теми вкусами, которые диктует нам социум, и то, что я увидела здесь, на этом фестивале я впервые. Честно говоря, хочется сюда возвращаться и возвращаться и возвращаться. Дворцы и темницы. Вот судьба довела до порога. Кто подскажет нам, где мы теперь? До двери дотянулась дорога. Хватит сил ли открыть эту дверь? Поддадутся тяжелые двери, а навстречу кромешная тьма. Та, которой нельзя не поверить, та, которая сводит с ума. Как же сумрачно все и убого, и банально, куда ни пойдешь. В леденеющем сердце острога безнадега дешевле, чем грош. Во дворцах золоченые своды, словно храмом искусным подстать, дух богатства и гордой свободы побуждает творить и мечтать. И не скрыть удивленного взора, не унять трепетания в груди. И нельзя надышаться простором, хоть все больше его впереди. Что нас ждет за грядущим порогом? И согреет ли встреча вдали? Как ворота дворцов и острогов открываем мы души свои. Станции судьбы — одни силуэты. Станция счастья, станция горя. Точен маршрутный лист. Мчит свой состав по долинам и взгорьям бдительный машинист. Шпалы, пролеты, стрелки, перроны. Путь под названием «Жизнь». Годы к составу цепляют вагоны. Локомотив, держись. Станция детства не кажет плохого. Хочешь ты — верь, не верь. Здесь от несчастья всяк застрахован, и от земных потерь. Мимо проносится станция юность, прытью своей смутив. Видно, не зря машинисту скрустнулось, близится треть пути. Станция молодость веет надеждами, свежестью и весной. Память с улыбкой кроткой и нежной, верной ее связной. Станция зрелости прячет усталость от любопытных глаз, и надвигается станция старости, но не пугает нас. График есть график, станций так много, жаль, что нельзя зайти. Память побольше всего, ради Бога, вкусы свои вплети. Станции, судьбы, огни, силуэты чатся в потоке лет. Разные люди на станциях этих, жаль только нас там нет. Снова сердца у волнений во власти, факт обгоняет план. Мы отъезжаем от станции счастья. Память, срывай стоп-кран!